ребята, всем большой привет! Вы на моем канале, и сегодня вашему вниманию представляется мой влог, посвященный морю. Надеюсь, вам понравится это видео. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. И мы начнем. Ребята, мы сейчас в Уссурийске. Всем привет! Да, мы с Машей. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Да, это мой пиар. Вот, и совсем скоро мы уже поедем в Самбери закупаться продуктами. Ну, а затем уже поедем на море. Ребятки, всем снова привет. Мы уже выехали. Вот, сейчас нам осталось ехать где-то 3 часа. Мы заехали покушать. Ну и вот тут вот я сижу, друзья. Ребятки, всем большой привет. В общем-то, мы уже приехали на море. Уже очень поздний вечер, но не знаю, у нас уже очень темно. Я сейчас сижу на кровати своей бабушки. Один момент, я сейчас вам все тут... Вот это вот моя кровать, на ней буду спать я. Эта кровать пока что она полностью уложена вещами, но потом тут будут спать родители и моя сестра. Вот сейчас я вам покажу улицу. Итак, вот это вот детская площадка, на которой сейчас качается Маша. Маш, привет. Привет. Вот так. Это качели. Сейчас я на нее сяду. Я не хочу заснять лишнего, так что простите. Вон там вот есть бассейн, который, к сожалению, закрыли. Ну, до послезавтра, по крайней мере, точно. Это вам такая, возможно, полезная, возможно. Завтра, если я не забуду, я засниму, как это все выглядит днем. Но пока вот вам обзор. Ну что, друзья, как и обещала, у нас наступило утро, и я хочу показать вам все в дневном свете. Ну, а остальное я вам покажу уже во второй части этого влога. Надеюсь, она тоже... Вот так вот это все выглядит. Там площадка с батутом, вон там вот бассейн. Вот, а вон там вот морешко. Думаю, что во второй части этого влога я вам покажу. Ну, а так на сегодня, друзья, я с вами прощаюсь. Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Обязательно ставьте лайки и подписывайтесь на Юлин канал. Всех любим и всем пока-пока. Пока-пока.